Одна колонна на замену. Третье место. Третье место — это всегда топка. Угу. Проверка каминокомплекта Палас с топкой Шарм. Все, да. Проверка портала перед отгрузкой проведена полностью. Досмотр каждой детали. Сейчас товар упаковывается и везется клиенту. Я так понял, что он для сборки. Пока не проверим, со склада не забираем. Очаг работает, портал в порядке.